Добрый день, Виктор Вячеславович. Я хотел бы, чтобы вы прокомментировали развитие сюжета вокруг Байконура. Насколько мне известно, эта тема все-таки для вас достаточно близкая была в свое время. И меня в данном случае поражает стремительная, что ли, эскалация конфликта. То есть началось все с заявления руководителя Роскосмоса, а затем вдруг, как выясняется, все уже перешло на дипломатический уровень и обмен там нотами между Министерством иностранных дел. Вот что реально все-таки происходит сейчас? Алексей, добрый день. Я думаю, проблема Байконура с новой силой имеет место только потому, что просто идет обыкновенный торг. В свое время, когда Советский Союз развалился, когда Байконур практически перестал существовать, остановились запуски ракет с Байконура, невозможность власти Казахстана удержать город Байконур, тогда город Ленинск, когда не было электрической энергии в этом городе, когда не было воды и отопления, когда все лихорадило там, то в этот момент времени Казахстан готов был любому отдать Байконур, только бы все жизненные процессы заново возродились в этом месте. Конечно, Байконур — это была гордость Советского Союза. Мы все гордились тем, что с этого космодрома полетел первый искусственный спутник Земли, это 4 октября 1957 года. Когда первая собачка полетела в космос, и когда после того, как наши меньшие братья проложили дорогу в космос, полетел человек в космос, впервые шагнул и взлетел он где-то именно в Соединенных Штатах Америки, или в Японии, или в Китае, или в Индии, или в Канаде, а взлетел именно на Байконуре. И когда пошли запуски на Луну, когда были доставлены туда космические аппараты, и это было торжество науки Советского Союза, и весь мир понимал, что Советский Союз в этом плане обошел Соединенные Штаты Америки, добился большего прогресса, нежели Соединенные Штаты Америки. И вот после развала Советского Союза можно было пойти двумя путями. Первое — закрыть полностью программу, отказаться от исследования космоса, чего не могла допустить Великая Россия, огромная страна. Чего не мог сделать Казахстан, это было воочию ясно, видно и понятно. И когда в тот момент договорились о передаче космодрома Байконур в аренду Российской Федерации, ну, с определенными, конечно, оговорками, которые имели место, чтобы военизированная часть космодрома Байконур в конечном итоге ушла. С Байконура пришли гражданские лица, все это было реализовано. И на сегодня многотысячная армия военных с Байконура ушла, и пришли гражданские лица. Я считаю, что тот контракт, который был подписан, 115 миллионов долларов аренды Байконура в год, то необходимо было просто добросовестно выполнять свои обязательства в этой связи и двигаться дальше. И когда начались политические, так сказать, игры вокруг Байконура, и власти Казахстана начали делать из своего партнера Российской Федерации недобросовестного партнера по отношению к другим субъектам, с которыми заключены были в Российской Федерации контракты на запуск того или иного космического аппарата на орбиту Земли, и срывались сроки только из-за политических интриг руководства Казахстана, то у многих возникали вопросы, а правильный ли был путь сделан для того, чтобы взять в аренду космодром Байконур. И в тот момент времени у двух лидеров, господина Путина и господина Назарбаева, нашлись, так сказать, силы реальные, и они, сев за стол переговоров, подписали вновь новый контракт аренды космодрома Байконур до 2050 года на тех же условиях оплаты 115 миллионов долларов в год аренды Байконура. И, казалось бы, два главы государства подписали контракт, необходимо его реализовывать и двигаться вперед. Больше ничего не требуется.
И вдруг, как снег среди ясного неба на голову, сваливается заявление Талгата Мусабаева, кстати, уважаемого мною человека, как героя России, героя Казахстана. Ну, непонятно было мне по начальный момент мотивация его высказываний. То есть получилось так, что герой России и Казахстана решил поссорить двух президентов и две страны фактически. Так получается. Но для всех остальных, Алексей, вы правильно подметили, так получается. Герой России и герой Казахстана решил поссорить двух глав государств. Но это было бы не совсем дальновидно. Тот же Талгат Мусабаев ни одного слова бы не сказал, если не получил поддержку от главы государства. Это такая восточная мудрость, как ее называют в народе, или хитрость. Ты давай-ка там скажи несколько слов, а потом мы польем зерно твое водичкой, оно прорастет хорошо, погибнет тоже хорошо. Но сам факт мы заявим о себе, через какое-то время мы добьемся того, что Россия будет платить нам в 2-3 раза за аренду Байконура больше, чем платит на сегодня. 115 миллионов долларов. Но эти 115 миллионов долларов это только аренда Байконура, плюс 1,5 миллиарда рублей это содержание, плюс 1,26 миллиарда рублей, если мне память не изменяет, это поддержка самого города, его коммунальных служб. И выливается все это ни много ни мало, почти в 5% от того объема, который получает сегодня Роскосмос из бюджета Российской Федерации. И я понимаю, откуда эти катятся, так сказать, волны, когда полетели в космос туристы, когда стали платить, ну, на первый взгляд, солидные деньги. Тот же Тито заплатил более 20 миллионов долларов за полет в космос, как турист. Или как, кстати, он с Талгатом Мусабаевым. И, наверное, эти миллионы позволили, так сказать, определенным кругам в Казахстане сказать, что они же получают от поездки этих космонавтов, туристов определенные деньги. И Соединенные Штаты Америки сегодня платят за доставку астронавтов на космических кораблях на орбитальную станцию специалистов из Соединенных Штатов Америки. Так пусть Россия платит нам эти деньги, и мы будем получать, потому что космические корабли летят из Казахстана. Поэтому я считаю твердо и убежден в этом, что Талгат Мусабаев получил конкретное бата, как в казахах говорят, разрешение поднять этот вопрос. А когда Талгат Мусабаев это озвучил, и появилась реакция со стороны Российской Федерации, тут же проскочила критика в адрес Талгата Мусабаева о том, что он озвучил некомпетентные его должности вопросы, и он не имел права затрагивать эти вопросы. Допустим, добьется Казахстан сегодня, что Россия уйдет с Байконура. Сегодня там действуют 4 мощных объединения, которые занимаются подготовкой ракет, испытанием, значит, топливные дела, окислители, специальные станции по подготовке окислителей и прочее, прочее. То есть работает огромная группа специалистов, людей, которые сегодня работают в области космонавтики в Байконуре. Уйдет Байконур под юрисдикцию Казахстана, уйдет город Байконур под юрисдикцию Казахстана, многие российские, украинские специалисты уедут просто с Байконура, и останутся эти огромные площади, огромные площадки, без рабочих лиц, без соответствующего обеспечения, и само по себе все это заглохнет. Ну, там же есть прогнозы, что, едут российские, украинские, приедут французские или американские специалисты, будут запускать свои ракеты, Казахстан будет получать большую прибыль от этого. Я бы был реалистом. Сегодня Роскосмос в России работает с НАСА, работает сегодня с французскими специалистами в Африке. Строится мощный космодром, который позволяет иметь 40% запас по весу запускаемых аппаратов по отношению к Байконуру. 40%. Если мы 1 тонну запускаем с Байконура, то там можно запустить 1 тонну 400 килограмм.
из-за расположения близко к экватору и использования энергии вращения Земли позволяет иметь такие огромные запасы. И Россия сегодня очень плотно работает по этому космодрому в Африке, строит свой космодром восточный. И если бы Казахстан был добросовестным партнером, обеспечивающим выполнение всех, так сказать, обязательств по отношению к Российской Федерации, то, наверное, бы Россия не приняла решение в 2007 году о строительстве космодрома «Восточный». И запуск, если мне память не изменяет, первого пилотируемого корабля намечен на 2018 год с космодрома «Восточный». Сегодня 2013, пройдет 5 лет, и все пуски космических кораблей с космодрома Байконур уйдут на Восточный космодром. А программа по запуску космических кораблей с водных площадок, программа запуска космических кораблей с воздушных площадок, Сантеев и так далее. Виктор Вячеславович, там была еще такая тема, что Казахстан должен был вложить какие-то средства, инвестировать в создание нового пускового комплекса. Но теперь вот стороны дискутируют эту тему, кто что вложил, кто что не вложил. А что вам известно по этому вот вопросу? Да, вы правильно подметили, что между Казахстаном и Россией было подписано соглашение по Байтерек, и разработку всех этих документаций и всего, что будет связано со строительством этого Байтерека, брала на себя Российская Федерация. А финансирование по строительству этого комплекса брала на себя казахстанская сторона. Сегодня казахстанская сторона не обеспечивает, по моим данным, финансирование этого вопроса, и, естественно, возникает у людей вопрос, а почему же так, а почему Казахстан должен строить, а почему Россия, работая здесь у нас, не построит нам и не создаст соответствующие условия для того, чтобы мы стали космической державой. Ну, может, в казне просто нету денег на это строительство? Ну, тогда нет необходимости обвинять Российскую Федерацию в том, что имеет место в Казахстане и нет в казне денег. Тогда вы, коль заключили контракт, выполните его. Или убавьте эту сумму золотовалютный запас Казахстана, о котором сегодня так много говорят и возлагают на него максимальные надежды, или разверните доходы, которые поступают от эксплуатации нефтегазовых месторождений и других месторождений Казахстана, и выполните свои обязательства, профинансируйте строительство. Я лично так понимаю, и я бы это сделал на месте Казахстана именно так, чтобы сохранить свое лицо и выполнить свои обязательства. Зная, опять же, особенности, так скажем, экономического устройства как Казахстана, так, в общем-то, и России, то обычно ожидаешь, что помимо неких казенных государственных интересов, в любом каком-нибудь проекте всегда так или иначе проявляются какие-то еще и частные интересы. Не имеет ли дело такая ситуация на Байконуре? Или это вот просто чисто межгосударственный конфликт какой-то? Алексей, в этой ситуации я могу только предполагать, что, возможно, на каком-то этапе президент Назарбаев мог пригласить к себе определенную группу лиц и сказать, что вот такие обязательства мы принимаем на себя. И эти обязательства были приняты. Обязательства были приняты еще до наступления вот этого экономического кризиса. Сегодня ситуация поменялась, и, наверное, возможности поменялись экономически у Казахстана. Ну, так надо прямо открыто сказать, что мы на этом этапе не в состоянии выполнить вот это и вот это. Но вместе с тем идет торговля. Получить как можно больше с Российской Федерацией, поставить их в условия, так сказать, невыносимые для России, и заставить их пойти на решение этих вопросов. Это присуще было политике Казахстана всегда. Вот смотрите, Байконур только передали под управление Российской Федерации, проходит немного времени, и вдруг Казахстан запрещает пуск ракет-носителей с космодрома Байконур, как раз тех, которые являются основными космическими кораблями. Очень много сил тратится на это, для того, чтобы разрешить эту проблему, разрешить космическим кораблям летать в космодрома Байконур. Если взять 2007 год,
запуск космического корабля, который должен был вывести на орбиту японский спутник. Он потерпел неудачу, болт там один не перегорел, не отвалилась первая ступень. Естественно, была дана команда на уничтожение этой ракеты. Но, по иронии судьбы, в этот момент времени в Джасказгане находился Нурсултан Назарбаев. И когда ракета упала в 40 километрах от Джасказгана, весь политический вагон взбунтовался Казахстана и сказал: как же так? Вы могли уничтожить нашего президента, и космический корабль способен был уничтожить город Джасказган, бывший областной центр. И вот я был сопредседателем комиссии по выявлению причин падения Протона. Да, очень скрупулезно занимались. Ну и тут четко было сказано акиму Карагандинской области со стороны руководства Казахстана предъявить Российской Федерации неимоверные штрафные санкции, поскольку топливо гептил, которое не полностью использовано было при падении ракеты, конечно, пролилось на территории Карагандинской области. И первый заместитель акима области, прилетев и начав работать в составе этой комиссии, предъявил ни много ни мало почти 8 миллиардов тенге убытка, который нанес им космический корабль. Вот, Алексей, представляете, да? Сидит ученый человек, грамотнющий просто, перед которым шапки снимают все величайшие светила космической отрасли всего мира, это объединение Хруничева, генеральный директор, и говорит: господа, гептил, он никак не повлияет на эти процессы, через какое-то время он просто испаряется, бесследно исчезает, ни на что не влияет. Да, в тот момент, где вот там концентрация гептила высока, там никому нельзя находиться в этой точке. Наши специалисты казахстанские тут же посчитали посевные площади вокруг падения этого космического корабля. Эти космические площади, ну да, космические площади, можно их назвать, значит, там продукция вся загублена этим гептилом, никто продукцию покупать не будет, вы компенсируете всем крестьянским хозяйствам, и насчитали такие убытки, что просто было немножко неловко сидеть. И когда специалисты с сознанием дела говорят, что это вот так, а первый зам главы администрации Карагандинской области, получив указание сверху, говорит: нет, это будет вот так. И это есть не что иное, как политика. Это политический волюнтаризм. Это вот так захотелось кому-то, так оно и будет. Вдруг почему-то наши казахстанские специалисты говорят: а если бы этот космический корабль упал на Джасказган? Встает специалист и говорит: никогда этого не будет. Этот космический аппарат за пределы трубы, которая рассчитана, никогда не вылетит. Защита 1000%. Он будет уничтожен вот в этой трубе, которая ему отведена. И вот в этом створе только упадут его остатки. Что произошло и с этим космическим кораблем? Именно в заданной траектории упали остатки этого космического корабля. То есть тема, Алексей. Я к чему это так подробно говорю? Есть тема. Есть специалисты, которые хотят заниматься этой темой. Есть паразиты, которые сидят на этой теме. Есть люди, которые умело манипулируют этими процессами. И при возникновении той или другой нештатной ситуации моментально это переходит в разряд выяснения отношений между двумя государствами. Разве это возможно такое? Главы государств подписали соглашение. Все остальные обязаны исполнять то, что подписано двумя главами государств. И находить решение этих вопросов, не выходя на уровень глав государств. Вот так, я считаю, должно было быть и иметь место. Я, по крайней мере, так привык работать. А как, по-вашему, будет развиваться ситуация и чем она закончится? Я думаю, что закончится тем, что Нурсултан Назарбаев пожурит Мусабаева Талгата и где-то публично скажет: это не твой вопрос. Грозно голосом таким. Может погрозить еще кулаком, не пальцем, а кулаком, и скажет: не вмешивайте туда, куда тебя не просят.
И на этом инцидент будет исчерпан. Это просто способность, возможность и претворение в жизнь восточной политики. Это так было испокон веков. Почитайте любого историка. Так есть, так будет. Восток-Запад тем отличаются друг от друга. Поэтому я считаю, что в этой ситуации и предстоящий визит министра иностранных дел Казахстана в Российскую Федерацию, как об этом было заявлено в официальных, так сказать, изданиях Казахстана, о том, что это рабочий процесс, ни в коем случае это никакой не ультиматум, а это будет просто рабочие переговоры, которые позволят, видимо, как они сами полагают себе, прийти к каким-то устраивающим обе стороны заключениям. Поэтому в этой ситуации я бы на месте Казахстана как можно дольше поддержал Российскую Федерацию на этом космодроме Байконур и создал бы условия такие, которые бы не, так сказать, стимулировали Российскую Федерацию строить новый свой космодром в России, хотя я понимаю, задача Роскосмоса такова, чтобы полностью уйти от зависимости других политических решений других стран, других государств. И, наверное, на месте Российской Федерации любой бы так поступил и начал бы строить свой космодром. Хотя, возможно, те провокации, которые были сделаны со стороны политических кругов Казахстана по отношению к России, по невыполнению принятых на себя Российской Федерацией обязательств третьим странам, космические аппараты которых они должны были в какое-то определенное время вывести на орбиту и провести запуски ракет-носителей с космодрома Байконур, но из-за политического давления Казахстана не смогли это произвести и получили реноме недобросовестного, так сказать, компаньона, побудило Россию принять решение о строительстве космодрома, а с другой стороны, может быть, решение, принятое Россией, побуждает вновь Казахстан проводить новую эскалацию вокруг Байконура только потому, что Россия приняла решение по строительству нового космодрома «Восточный». Я далек от мысли, что французские специалисты, имея хорошую возможность запускать космические аппараты из Африки, приедут в Казахстан и будут работать на космодроме Байконур. Или, как сегодня объявлено было казахской стороной, что специалисты из Израиля приедут, будут работать на Байконуре. Американцам этот Байконур не нужен, поскольку он полностью ориентирован на Российскую Федерацию. И у них свой космодром, который позволяет им полностью удовлетворять все, так сказать, потребности в исследовании космического пространства НАСА Соединенными Штатами Америки. Поэтому хотелось бы, чтобы разум восторжествовал, и чтобы эти политические процессы, инциденты прекратились, и космодром Байконур также продолжал бы работать и приносить радость казахстанцам, россиянам о том, что торжество космической науки стран СНГ, стран Единого таможенного союза продвигается, и космические корабли запускаются с территории Казахстана. Это ли не патриотично? Это ли не является тем, что называется высокая технология? Космическая технология, она на сегодня настолько высокая технология и требует настолько высокой квалификации всех специалистов, что на месте казахстанцев необходимо сказать спасибо россиянам, что рядом с теми специалистами из Роскосмоса работают и казахстанцы. Повышается их квалификация. Развивается совершенно новое направление космическое. Как Высоцкий писал, за все, чем дышишь и живешь, зубами, брат, держись. Когда помрешь, тогда поймешь, какая штука жизнь. И здесь каждый должен понимать, и россияне, и казахстанцы. Когда разорвется эта нить, когда не будет этого связующего звена в области высочайших технологий освоения космоса, то и отношения между государствами, наверное, тоже изменятся. И холодок какой-то пробежит между двумя государствами.
я надеюсь, что все-таки этот конфликт удастся уладить, хотя очевидно, что экономические интересы и политические в данном случае, они, конечно, вступают в противоречие, и явно, что нету какого-то нормального механизма принятия решений, который бы учел этот интерес. То есть есть просто просто вот авторитарное какое-то решение, связанное с какими-то своими интересами. Абсолютно правильно. Политический волюнтаризм. Другого названия этому процессу нету. И вот я бы даже посоветовал Нурсултану Назарбаеву, если такая ситуация складывается по Байтереку, то не было необходимости тратить $2 миллиарда на покупку экибастузской ГРЭС-1 у компании АЭС, а эти деньги можно было бы повернуть на создание этого комплекса Байтерек, а не пытаться затем за счет спекуляции воздействовать на руководство Российской Федерации. Это политическая близорукость. Это неправильно. Вот я так могу охарактеризовать, Алексей. Восточная хитрость, политический волюнтаризм и политическая близорукость при реализации этого вопроса. Спасибо вам большое за интересное интервью. Спасибо, Алексей, вам.